настой из солодки и алтея от кашля. И в солодке, и в алтее наибольшая концентрация биологически активных веществ находится в корне. Целебные свойства этого вегетативного органа обоих растений имеют большую ценность в лечении инфекционных и воспалительных заболеваний дыхательной системы, сопровождающихся кашлем. В солодке содержатся сапонины. Это вещество раздражает слизистую оболочку легких, стимулируя секрецию эпителия и улучшая выделение секрета. В то же время лакрица, другое название солодки, делает мокроту менее вязкой. Так она легче и быстрее выводится. Кроме этого, солодка снимает воспаление и оказывает общеукрепляющее действие. Алтей также имеет муколитическое свойство, разжижает мокроту и ускоряет ее выведение из легких. Также растению свойственно обволакивающее действие. Это результат влияния слизи, которая защищает слизистые оболочки от вредных факторов. А сочетание слизи с полисахаридами абсорбирует вещества, которые выделяются воспаленными клетками эпителия. Алтей и солодка – безопасные и нетоксичные растительные средства. И хоть они владеют достаточно высокой медицинской эффективностью, список противопоказаний у них небольшой. Настой по этому рецепту аккуратно нужно употреблять аллергикам и диабетикам. Противопоказано средство при беременности и кормлении грудью, хронической гипертонии, тяжелых заболеваниях почек и печени, сердечной недостаточности. Алтей и солодка разрешены и детям, но только по назначению педиатра. Ингредиенты. Корень алтея 45 грамм. Корень солодки 5 грамм. Вода 400-500 мл. Способ приготовления. Смешайте сырье, необходимое для приготовления настоя. Возьмите 1 столовую ложку полученной смеси и всыпьте в емкость объемом не менее 600 мл. Залейте растительный сбор 2 стаканами кипятка. Оставьте средство настаиваться при комнатной температуре не менее чем на час. При кашле такой настой из корня солодки и алтея употребляют на протяжении дня. Прием разделяют на 4-5 раз. Настой нужно пить теплым. Какой же эффект мы получим? Обволакивание стенок легких, уменьшение воспалительного процесса, разжижение мокроты и выведение ее из бронхов, активизация защитных сил организма. С вас подписка на канал и, конечно, лайк. Мне будет приятно.